меня простой вопрос к Министерству здравоохранения. Вот я сейчас нахожусь в больнице, и на рентген запись только 18 числа. Но я подумал, что, наверное, народу много, не справляется. Ну, пошел, получается, к рентген-кабинету, а там нет никого. Зашел туда, а они говорят, по записи. Я говорю, так запись только 18-го. Они говорят, ну приходи тогда 18-го. И зачем вот это все? Вы что, хотите 1 час в день отработать и получить зарплату? За что мы тогда платим страховые выплаты? Я понимаю перегруженный график врачей, да, когда они не успевают. Тогда да, запись растягивается. Но когда в кабинете никого нету, а вы не принимаете граждан, ну это глупо как минимум. То же самое касаемо кардиолога. Запись вообще за месяц вперед. Но кабинет пустой, возле кабинета нету очереди. С чем это связано? Объясните мне, пожалуйста. И самое главное, мой любимый вопрос, на который вы так и до сих пор не ответили. Куда идут наши страховые выплаты? Почему мы не можем получить своевременное, качественное медицинское обследование и получить качественное лечение? Почему?